Всем привет, меня зовут Анастасия, и я работаю менеджером по продажам в компании Леру по подбору технического и декоративного освещения. Освещение играет ключевую роль в реализации дизайна интерьера любого уровня сложности, будь то квартира, дом или объект. Свет или разрушит пространство, или соберет в единое целое идею и стиль, расставит акценты и создаст настроение. Световой рынок огромен, а я стану для вас тем проводником, который разберет с вами дизайн-проект любого уровня сложности. Мы найдем с вами именно ее, ту самую люстру из Пинтереста, а если не найдем, то создадим ее. Мы подберем идеальное освещение для уютной спальни или найдем решение для подсветки офисного пространства. Я четко понимаю важность главнейшего ресурса нашей жизни – это время, поэтому ответ на свой вопрос вы получите максимально быстро и развернуто.